Всем здравствуйте! Сегодня у нас обзор на декоративный светильник-камин с имитацией огня. Это безопасный, стильный, светящийся камин в пластиковом корпусе, работающий на батарейках, а также от сети. Снизу под крышкой находится место для установки батареек, а также кнопка включения и выключения. Сбоку расположен разъем для USB провода, в комплекте он идет вместе с камином. Подключим его от внешнего аккумулятора. Камин сразу же сработал, и теперь можно спокойно наслаждаться прекрасным видом горящего огня. Очень красивый дизайн подходит к любому интерьеру. Вот такой интересный камин с часами. Но также есть и другие необычные камины. А сейчас мы рассмотрим еще один вариант. Например, вот этот камин с полным реалистичным видом. Он издает звук потрескивающих дров. Очень завораживает и успокаивает. Эти превосходные камины не только создадут уют, но и подарят вам тепло и спокойствие. Их можно брать на подарок для друзей, близких, родных, также для себя. Такой недорогой и стильный подарок будет радовать каждого. Их дизайн доработан до мелочи, что создает более шикарный вид. Еще это отличный способ дополнить праздничную обстановку любого помещения теплым сиянием и атмосферой уюта. И при этом камины не выделяют опасных элементов, ни дыма, ни копоти, а только уют и комфорт. Эти камины очень просто подключаются и немного потребляют энергии. Так что если вас заинтересовал этот или другой камин, вы можете посмотреть, выбрать и приобрести у нас в интернет-магазине axmania.ru. Ссылка будет в описании под этим видео. Спасибо за ваш просмотр, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.